Вітаємо всіх на світрій хвилі. Час для передачі, Поклонники, де ми говоримо про хвалу, поклоніння, про християнські пісні, про тих, хто їх виконує, створює, та й про вас, хто їх слухає і разом із тими талантами-поклонниками поклоняється Богові у церквах. Усім добрий день. Сьогодні до нашої студії завітала Віра Касевич. Ми я думаю, що важко знайти віруючих людей, сучасних, які відвідують різні християнські концерти, заходи, слухають новинки в християнській музиці, які не знають. Ці виконавиці разом з тим і авторка пісень. Віра Касевич з нами. Добрий день. Віра. Доброго утра віра. Почнемо із того, напевно, фундаментального в нашій передачі таланти-поклонники. От що таке хвала і поклоніння? Ой, я чесно кажу, я дуже рада бути сьогодні на радіо. світле радіо. Тут дуже добрі і світлі люди. Ну, я немножко волнуюсь, потому что я не очень опитна, я не експерт. Я не експерт в поклоненні. Только потому, что я поклонник, не означает, что я все по этому поводу знаю. Я люблю поклоняться Богу. И я не разделяю хвалу и поклонение. Для меня это как одно понятие. Но что я могу сказать? Хвала и поклонение это наше, это наше сердце по отношению к Богу. Вот у Бога есть сердце по отношению к людям. И очень часто мы говорим людям, Иисус любит тебя, Иисус любит тебя, Иисус умер за тебя. Он он настолько сильно любит тебя, что он тебя благословит, исцелит. И... Но у меня вопрос, а любим ли мы Господа? И вот часто люди говорят, да, я люблю Господа. Но люди, которые не поклоняются Богу, я сомневаюсь, что они на самом деле любят Его, потому что хвала и поклонение – это выражение любви Нашому Богу, а яким має бути вираження цієї любові і цієї хвали? От ми розуміємо, усі, хто е, вірують у Бога, про те, що ми говоримо, Він е, великий, е, він всемогутній, але ми продовжуємо його хвалити. Навіщо хвалити Бога, який уже є всемогутнім і всесильним? Бог це його желання, щоб щоб ми, як люди, восхищались хищались їм? Я вспомню історію. Вот скоро Пасха вспомню історію как Религиозные люди они возмущались, когда э, Иисуса хвалили и славили, кричали ему асана, когда Иисус въезжал в Иерусалим, буквально за неделю до распятия. И религиозные люди говорили: закрой рот им, пусть они перестанут тебя хвалить, пусть они перестанут кричать, кричать асана. И э, а Иисус сказал: если они замолчать, кам... камни возопят». Почему? Почему Богу так важно, чтобы мы хвалили его? Потому что когда мы поем Господу, что-то меняется внутри нашего сердца. Это не потому, что Он нуждается в этом, а потому, что мы нуждаемся в этом. Наше сердце изменяется. Оно наполняется Божьим присутствием. В Библии говорится, что невозможно хвалить Бога, если Дух Святой через нас не будет Его хвалить. Вот я так себе понимаю эту анатомию. Когда мы начинаем поклоняться Богу и хвалить Его, Дух святой с небес наполняет наше сердце, заполняет внутренность нашего сосуда, славит Бога через нас. а ты знаешь когда на сосуде есть елей, то эти, этот елей остается на стенках этого сосуда. другими словами мы как люди эти сосуды этот елей остается внутри нас он нас пропитывает. Че можно сказать еще хтось может маты так званы право, Мокрої печатки і розуміти, що от це є хвала, і має бути в такому ритмі, темпоритмі і в такому стилі. Чи все ж таки, от для кожного у когось хорове виконання, у когось більш спокійна музика, у когось акапельно, у когось у музичному супровіді, у когось більш сучасно і з сучасними ритмами, тобто, яким має бути е, музика поклоніння? якою вона має бути діло в тому, що муж і я і вся наша сім'я, ми не просто музикальні... А... личности, но мы профессиональные музыканты. Я просто приведу маленький пример. Моя сестра, она скрипачка. Она в свое время давно уже уехала во Францию, училась в университете Сорбона в Париже. И она является музыкантом, она играет в симфоническом оркестре на скрипке. Она любит Господа, она поклоняется ему таким образом. Сестра моего мужа, она оперная певица. И вот буквально пару дней назад я на страничке своей Facebook выгрузила ее поклонение. И она пела молитву Иоанна Златоуста, вариации исполнения Рахманинова, это известный композитор. И я выгрузила, и я написала, если люди говорят, что есть только один стиль поклонения, они просто не познали все многоразличие Божьей благодати, Божьей милости. И я написала такую фразу, что вот Анна Голодинская, которая сестра моего мужа, она поклонник, она ведет людей в поклонении, но может быть не таким стилем в камерном э, исполнении. Но я могу сказать: когда я попадаю в Божье присутствие и поклоняюсь Ему, для меня не имеет значения стиль. Я, я могу быть в Баптистской церкви и в слезах стоять от Божьего присутствия. Я посещаю католические православные храмы. Я всегда ощущаю Бога, э, который есть там, через картины через иконы я иконам не поклоняюсь но иконы для меня это выражение поклонения Господу и конечно же хоровая музыка органное исполнение ну и я большой фанат современной музыки конечно поклонения Вера я пропоную послушать одну из песен это песня вечный Господь вы и и пишете песни да и ну и, я не композитор вообще я не певица не композитор я всегда говорю я поклонник я не певица, я знаю свои способности, я я бы никогда в жизни не пошла и не рискнула даже участвовать э, э, в программе Голос Украины, потому что я не Голос, я сердце. Угу. И, э, конечно, когда я пишу песни, это крайне редко бывает, возможно, Господь будет еще использовать меня, но иногда из моего сердца льется музыка, слова, вот, например, песня Вечной Господь». Це лет 10 назад я почувствувала, що я должна перевести эту пісню на український язик. Когда український язик ще не був так популярен. Ну і от у мене просто появился этот перевод і появилася та пісня. І ми зараз послухаємо. В ефірі програма Таланти і поклонники. Сьогодні учасниця програми Таланти і поклонники Віра Касевич. І ми говоримо про поклоніння, відповідно у цій. І про його специфіку. А Віра, ми закінчили от перед представленням цієї пісні Вічний Господь, про те, що поклонник поклонник Віра Касевич вона поклоняється, вона не артистка, а поклоняється серцем, не голосом. так? От як знайти цей баланс? Що ну спостерігаєш, і, чесно кажучи, поклавши руку на серце, розумієш ну ні голосу, ні зовнішності, ні сценічного ставлення, скажімо, до виступу. От, оцей поняттям баланс... артист на сцені і поклонник, служитель у церкві. Як тут знайти баланс? І я знаю, що у тебе має з'явитися книга на цю тему. Да, так э, такої інтересний вопрос. Он мені його э, задавали много раз, і он мене дуже волнував, тому що. Что... Начиная с 67 лет меня учили как быть артисткой. Я училась играть на скрипке, я пела в детском хоре, хотя никогда не, не ощущала себя певицей. И, и так как так произошло, что после восьми классов музыкальной школы, потом четыре года музыкального училища и так далее я училась, и я получила специализацию артист оркестра. То есть у меня специальность артист. И когда я пришла в церковь, я понимала, что... Это хорошо понимать и чувствовать сцену, но для Господа важно не наши артистические способности, а ему важна искренность, чистота нашего сердца. Говорится, что мы должны поклоняться Богу в духе и истине. И вот я пыталась найти этот баланс, и за 20 лет, более 20 лет я была лидером прославления и записала много альбомов, искала этот баланс. Поэтому решила написать книгу, потому что задавали вопросы мне, нужно быть больше артистом или этот баланс. Конечно, невозможно ответить на этот вопрос в таком коротком вот промежутке времени, поэтому книга, конечно, будет интересная, я ее писала долго. Но что я могу сказать? Я могу сказать, что мой муж, он музыкальный критик по профессии, и когда ему задают этот вопрос, он говорит, что только Бог видит наше сердце, но все остальные, они видят наш внешний вид, они слышат наш голос, они э, видят те визуальные вещи, которые э, оказывают впечатление на людей. И если в Ветхом Завете говорится, что певцы и музыканты, они день и ночь упражнялись в своем искусстве, и говорится, что когда они выходили и славили Господа в Скинии э, скини или э, в Божьем присутствии во время царя Давида, то люди просто восхищались, насколько это профессионально звучало, как они красиво выглядели. Должно быть и то, и то, и я думаю, что каждый поклонник может найти баланс этот. Вера Косевич в нашей студии, и мы говорим про поклонения. В эфире программа «Таланты и поклонники». А як самому поклоннику потрібно готуватися до служіння? Наприклад, там служіння починається о 10 годині, і вже люди прийшли, вже люди у церкві, в залі. А, на твоєму досвіді, коли починається ця підготовка, і як потрібно готуватися? Прежде всього, я хочу сказати: от, будучи музикантом, наприклад, я скрипачка, да. Для того, чтобы владеть своим инструментом, мне приходилось ежедневно заниматься по несколько часов, для того, чтобы потом, возможно, выступить на концерте и сыграть это произведение один раз в год. Вот если, допустим, перевести это на духовный, духовный уровень, невозможно подготовиться к воскресному служению э, воскресенье. Это должен быть стиль жизни. Я честно признаюсь, у меня уже выработан стиль жизни, когда я рано утром просыпаюсь, и перед тем, как я открываю холодильник и кушаю хлеб. Я кушаю хлеб небесный. Я молюсь Богу. Я а у вас хлеб в холодильнике? Хлеб у нас в холодильнике, потому что мы его мало едим, и его приходится замораживать, да. Да, чтобы он уже не плесневел. И потом, да. и потом в тостер нормально. Вот, но что касается Бога, там не нельзя хлеба в холодильнике. Нужно, чтобы манна была свежая каждый день. И вот когда ты приходишь в церковь и ты готовишься если ты не кушаешь ежедневно и не поклоняешься в своей тайной комнате, и не питаешься Божьим хлебом с небес, то в воскресенье, как бы ты ни готовился, это будет чувствоваться. Люди, они это чувствуют. Конечно же, нужна подготовка, но воскресенье утром это подготовка такая же, как и в понедельник, и во вторник, и в среду. То есть у меня нет такого мандража, ты понимаешь, да? Если ты хорошо готовишься ежедневно, это твой сель жизни, то в воскресенье ты просто паришь в Божьем присутствии. То есть так же, как и Олимпийские игры, ты же не можешь за... уже прилететь туда, в город, туда выступаешь, и только начинаешь там разминку делать. Совершенно робити. верно. Тобто, что, час. что можно сделать в воскресенье? Можно распеться, угу. можно впечатлить своим даром и своим талантом, но своим сердцем впечатлить можно, только если твое сердце ежедневно поклоняется Богу. Швидко не приготовишь его. Песня "Алтарь". подумайте нашим слухачам, кто написал ее? Песня "Алтарь" это написал мой сын э, со мной вместе. Ну, можно сказать, моя моя часть там была мелкая. Когда Роман принес мне эту песню, я почувствовала, что эта песня станет переворотной в нашей жизни. Это мы просто всей семьей приняли решение служить Богу, не, несмотря ни на что. Кстати, в этом альбоме мы исполняем песню. Мой муж, мой сын, моя дочь и я в Это сам альбом "Алтарь". Став поворотним в нашій житті. Хоче я думаю, що можемо говорити на такі питання, які я читав на Христе. Рік тому, досить таки обговорюваною темою був вихід е, і тебе, тої сім'ї, я так розумію, із uh -huh. системи чи називає, місії служіння Хелсонг. Наскільки зараз можна нас представити як Хелсонг? <смеш> Кстати говоря все задают этот вопрос и я очень открыто отвечаю что для моего мужа и меня и моих детей особенно которые родились выросли в церкви Хилсон Хилсон это это не это то кто мы есть наше сердцебиение сейчас мы пишем книгу называется она замурованная сердца Ты знаешь мы спаслись в этой церкви и мы замуровали себя и Вот мне был 21 год, моему мужу 22, когда мы переступили порог этой церкви, мы принимали участие в его насаждении. 22 года — это длинный период. Поэтому все, что я могу сказать, что э, мы говорили своей церкви всегда, что мы не принадлежим церкви, а церковь не принадлежит нам, мы все принадлежим Иисусу Христу. И если Богу угодно продолжать двигать нас э, в другом направлении, мы будем открыты. Мы верим, что церковь отпустила нас точно так же, как мы отпустили церковь. Это был очень болезненный процесс, и уже прошло чуть больше года. Но я могу сказать, это все для, это все для славы Божьей. И если сегодня меня слышит моя дорогая, любимая церковь Хилсон, мы хотим сказать, мы вами гордимся, мы вас любим, и мы верим, что мы воспитали вас достойно, чтобы дальше. Я хочу сказати однозначно, що Віра Касевич і залі родина Касевич в у рамках служіння Хілсонги і Поза ним зробили усе, що в Україні з'явилось сучасне якісне християнське поклоніння з українським колоритом. Ну а зараз пісня наш цар. На цьому ми завершуємо програму Таланти і поклонники». На все добре.